Да, Вадим Торопов, Киевский ВИЧ, организация. Я бы хотел сделать такое предложение. То есть вот, вот у меня, например, сейчас да, поступила жалоба на одного из чиновников. И говорят, помогите нам его иллюстрировать, вот люди. Это чиновник Министерства образования. И он, например, в большую часть рабочего времени проводит у себя в месте, где он на СТО продает запчасти. Хотя он как бы начальник какого-то отдела, и спортивного лагеря, на территории которого у него еще там есть мини-ресторанчик такой для частного отдыха. И туда как бы приезжают люди в гидропарке, снимают это на свадьбы. То есть и вот обратились там люди, помогите его иллюстрировать. И вот сейчас передо мной вот прямо сейчас стоит задача. Я вот смотрю на сайт и не вижу списка чиновников, то есть от министерств готовые как бы реестров этих чиновников, которые должны быть, по идее, в открытом доступе, да? то есть они э, на самих министерствах, вот вы смотрели на самих министерствах они есть или возможно будет в будущем на сайт добавить эти данные, которые открыты в списке как бы, всех чиновников присутствующих. То есть я вот, например, не знаю, на какой он посаде. У меня есть фамилия, и хотелось бы уточнить, вот сразу забивая фамилию, увидеть, в каком министерстве он и на какой посаде работает? Не, ну Google не понятно. Но Google не всегда. Да, я хочу, э, мы столкнулись с такой проблемой, даже в процессе заполнения. В частности, вот допустим по государственной э, строительной э, Державной будивельной инспекции Украины, да, очень мало данных. Да, то есть некоторые чиновники есть, некоторых нет, нет фотографий, нет еще массы информации, нет биографических данных никаких. Поэтому, безусловно, человеку, который пытается... Не все люди знают даже к какому к компетенции какого органа относится та или иная проблема. Поэтому возможность даже данного ресурса она дает возможности образовательной, когда ты можешь подобрать себе по критерию, да, там, инспекция, то-то, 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 посмотреть, кто там работает, что это за люди, посмотреть на его фотографию, да, и так далее. Есть эти моменты. А вопрос наполняемости базы, это зависит от нас. То есть, насколько мы сможем детально обработать данные,

вот я, как они такую информацию выпустили, ну, затыкали на женос. У вас, чтобы она была диемочной, чтобы на цей представе было принято решение, чтобы идут цифры. Смотрите, э, по самой идеология проекта. Ну, мы забегаем наперед, но уже этот вопрос у нас звучал на телевидении, поэтому это не есть тайна. Значит, смотрите, э, мы видим вообще всю проблему не только в чиновниках, мы видим ее шире гораздо. И э, позиция такая, что... Есть чиновники, есть олигархи, другие институции, которые лоббируют интересы, покупая должности чиновникам, потому что часто чиновнику покупают должности. И есть еще блок общественных организаций, медиа, которые вводят в заблуждение людей, в том числе в данном случае и вот этот прецедент, не давая возможности реально оценить те события, которые происходят. Но люстрировать сразу олигархов очень сложно. Нет методологии. И понятно, что они, используя свои средства массовой информации, задавят любую инициативу, дискредитируют зародыши. Поэтому первый вопрос. Чиновники, они менее незащищенные. На втором этапе мы должны проводить иллюстрацию общественных деятелей, к которым должны быть отнесены и общественные организации, и журналисты. Чтобы мы четко понимали, что вот этот человек работает на господина Коломойского. И мы понимаем, через эту призму мы даем оценку того, что он печатает. Да? Поэтому, безусловно, это нужно. Но мы не можем это делать все сразу. Просто технически... Ну... Я задумал, да. вот у меня есть информация. Да. Пропустим, это на руках часто, это как и на Я знаю, что есть целый ряд фактов его недобросовестности. Я их довести не могу. Я их выкладываю у вас на сайте. Каким чином эти вот факты, которые все-таки будут эффективными что иллюстрации? А, в происходит? данном случае мы говорим, в данном случае закона у нас, который запретит э, ему, этому человеку занимать ту или иную должность, нет. Поэтому речь идет только о общественной иллюстрации в данном случае. Когда мы даем оценку, да, и когда этот человек что-то пишет, и, допустим, там тысячу человек собрала информацию, другие сказали, да, вот факты такие, люди, которые воспользовались, прочитали информацию, они говорят, да, действительно.